Доброго времени суток, гости и подписчики моего канала. И с вами я, Татьяна. Так, мои хорошие, мои красивые, как всегда, хочу поблагодарить всех тех, кто подписывается на мой канал, кто ставит лайки, кто комментирует. Я вам очень-очень благодарна. Я вас всех люблю. Так, мои хорошие, мои красивые. Сегодня у нас с вами будет расклад. Вы у меня просили на бубнового короля и на крестовую даму. Так, девочки, задумываем ваших бубновых королей. Кто там по каким критериям их определяет? Обычно бубновые это у нас светлые глаза и светлые волосы. Может быть, это люди не в браке. Там уже вы смотрите, считаете вы вашего именно короля бубнового именно бубновым, значит, оно так и будет. Себя вы видите крестовой дамой. Может быть, темные глаза, темные волосы, или может вы замужняя. Так, настраиваемся на расклад, настраиваемся на вашу ситуацию и будем смотреть, девочки, что там ждет у бубнового с крестовой. Девочки, если будет выходить другая женщина, возможно, таки ваша соперница, неважно, какой она там масти, какие у нее глаза, какие волосы, она будет выходить в раскладе червовая. Так. Настраиваемся, думаем. Кому, девочки, надо разобрать более детально вашу личную ситуацию, обращайтесь ко мне за личным раскладом. Он, как всегда, мои контакты, как всегда, указаны под видео, Viber, WhatsApp, Telegram, а также на главной странице канала. Так, ну что ж, девочки, ищем. Так, вот наш бубновый королик выпал. Так, ну, кстати, так уж и не особо далеко от него. Так, ну что ж, смотрим, девочки. Ну, бубновый наш король выпал в казенной дорожке рядом с червовым королем. Ну, вы знаете, это даже не червовый король, девочки. Это все-таки здесь червовая сердечность. Мне так кажется, там с надеждой, с желаниями именно червовой дамы. И дело в том, что здесь произошли какие-то, девчонки, перемены. Перемены такие, после которых остались какие-то невыясненные вообще вопросы. Крупные разговоры, скандалы у него идут именно с червовой. Там какие-то непонятки. Так, вы крестовая дама, девочки. А вот с вами почему-то вот я вижу, что перекрываются дороги именно к вам, в общем-то, с его хлопотами. За вашу именно сердечность перекрытая дорога, что-то там не слаживается, не получается. В ранних дорожках, девочки, получил он известия какие-то, причем неожиданные. Известия эти связаны по его интересам, с его хлопотами. Так, что здесь еще, девчонки? А с вами именно, в общем-то, по делам сердечным, за ваши дороги, по сердечным делам он получил, девчонки, удар. Я вам скажу вот так вот. То есть и там у него какое-то выяснение именно с червовой дамой. И здесь он получил, понимаете, удар из-за вас. Так, что там к нему идет? То есть в этой линеечке, девочки, мы посмотрели, в каких он сейчас энергиях находится, а здесь мы смотрим, что у него будет. Ну, его разговоры будут, в принципе, девочки, но больше всего, что это за встречи именно какие-то и в его доме с мужчинами. С мужчинами у меня идут как какие-то посиделки.
посиделки за одним столом, может быть, что-то будут обсуждать, что-то, в принципе, решать. Так, что здесь еще? Ну, дама червовая, девочки, для него выходит пустая. Его любовь, его постель, его чувства. Здесь я не вижу, что она ему хорошо идет. Здесь, девочки, здесь все попусту. Надежды также будут его на разговоры с червовой дамой в казенном доме. В общем-то, встречи какие-то они, свидания будут свои обсуждать. Но и при этом, девочки, он очень будет злиться на хлопоты червовой дамы и на ее интерес. Что-то, девочки, все у него очень и очень плохо. И там он выясняет, и с вами. Но пока что с вами я не могу понять, почему с вами именно так же не ладится. Здесь не ладится ни с одной дамой, и здесь не ладится, получается, также, ну, с вами. Не ладится, я хотела, не так выразилась. Не ладится, девочки, с червовой дамой и не ладится именно с вами. Но там понятно, там какое-то выяснение, а почему же за вас получил человек удары. Это он имеет на данный момент. Сейчас попробуем разобрать более детально эту ситуацию. Что у него, девочки, под сердцем? Под сердцем, девочки, разговорчик с вами, ваш разговор. Что у него на сердце? Так, ну на сердце у него сейчас будем смотреть, возможно, такие это у нас король, а возможно, такие это у нас желание именно и надежды червовой дамы. Сейчас я все выложу и уже тогда буду смотреть, и я вам точно скажу. Но вот то, что разговор ваш, девочки, содержит, и именно содержит в том плане, что человек это показывает, этого не скрывает, а на сердце то, что содержится, это та информация, которую человек, ну, пытается как бы-то скрыть. Он ее переносит сам в себе ее варит, сам прокручивает как бы, но не несет, можно так сказать, ее в массы. Так. Все видно. Это все-таки, девочки, здесь у нас на сердце именно червовой дамы желание. Вы знаете, как-то вы, девочки, буквально-таки идете с ней на одной линеечке. И она, и вы. В его сердце две дамы на данный момент. То есть здесь содержит ее желание, надежды. Это именно дамы. Так, что здесь у нас еще такое? Ну, девочки, здесь человек, я вам скажу так, очень-очень сейчас для него на данный момент важна чувствительная сторона, понимаете? Именно то, что связано с его сердечностью, с его чувствами, с его симпатией. В принципе, в скором времени и на данный момент это больше всего его сейчас занимает, потому что здесь я вижу 4 девяточки, девочки. То поэтому, в общем-то, вот полностью занят выяснением этого всего. Так, что здесь еще у нас? 3 дамы, ну, в принципе, и все. Так, девочки, что там вдали от него происходит? Решает он свои сердечные дороги, все сам себе выясняет где-то там, как бы и на отдаленное будущее. Ну, здесь полностью вот все, что связано с его сердечными делами, с его любовью, скажем так, ему нужно разобраться, вот все вот это, в общем-то, он сейчас решает. Но, девочки, я вам скажу так, вы у нас крестовая дама, и как бы вдали именно от вас
все равно он думает о дороге именно к вам, именно о крестовых интересах, понимаете? О ваших интересах, кто, в общем-то, загадал себя в раскладе крестовой дамы. То есть здесь заняты все как бы помыслы и были именно, чтобы встретиться именно с вами. Ну, что было в недавнем прошлом? В недавнем прошлом по казенным дорогам, по каким-то там своим делам, какие-то у него там свои выяснения, крупные разговоры за какие-то деньги, за бумаги. Так, ну что у него будет? Ну, между прочим, я вам скажу так, то, что идет по деловым интересам, в принципе, девочки, ударствовать здесь будет человек, здесь я не вижу, что что-то будет хорошее в ближайшем времени. Оно и было, и оно отдаляется, оно отходит, но там также по деловым вопросам не все будет гладко. Чем заняты на данный момент его мысли? Ну вот, девчонки, в казенном доме сейчас он содержит в голове именно разговоры с дамой Червовой о ее хлопотах. Что здесь у него в ногах? Так, то, что при пороге как бы или наступило, или же вот-вот наступит, но надолго не задержится. Ой, девочки, здесь у него пустая любовь какая-то, также невыясненные отношения именно с его сердечностью. Но я вижу, что разговоры за вашу сердечность идут, за ваши чувства, именно к вам. Отписывайтесь мне, пожалуйста, дорогие, в комментариях, что там и как у вас проигрывается. Ну, а будет у него в ближайшем будущем надежда, девчонки, и желание по поводу дамы сердечной. Девочки, ну здесь как бы так. Свидание у них также с дамой, именно вот этой Червовой. Но здесь, понимаете, я вижу, что и вы будете немножечко переплетаться. Но, скажем так, карты вот этой, в общем-то, Червовой дамы здесь намного больше в раскладе, чем вас. Мы взяли вас, крестовую даму, то, девочки, здесь больше всего, что вы так где-то мельком, знаете, будете проскальзывать у него. Что у него будет на сердце, девочки, но неожиданно для него. Какое-то известие он получит за Червовую даму, но будет он злиться. Злиться, девочки, причем конкретно. Вот, может быть, вы спрашивали, что там у него с этой дамой, а ничего хорошего. Ну, вас я тоже, я же говорю, вы так, вы идете, в принципе, вы тоже дороги его сердцу. Вы дороги, но там сейчас, на данный момент, выясняется все, там как бы колотится, а знаете, как бы сейчас не до вас. Вот почему-то, в общем-то, и перекрылись дороги, и там, где, возможно, таки думалось, что увидитесь, и там не получилось. Не получилось, там все выясняется, в общем-то, решается, да еще и плюс и по каким-то деловым вопросам, то ли это финансы, то ли это какая-то бумажная волокита, там тоже не все так гладко. И то есть, ну, девчули, вы немножечко отошли у него на задний план. Так, ну сейчас посмотрим, что оно там будет выходить ему. Так, ну, в общем-то, ваша и ее сердечность тоже как-то так переплетется, отойдет. Хлопоты, девочки, ваши на уровне, и ее, и ваши хлопоты. Так, восьмерочки. Так, ну, надежды на нее тоже отходят. Дороги здесь все и близкие, и сердечные. Так, разговоры. Как-то так все быстро, быстро, быстро. Одно событие, знаете, как бы будет сменять вообще другое.
встречи его. Разговоры именно, девочки, с вами крупные будут. Так, ну какие-то известия он там получит, но это, скорее всего, будут в каких-то там, знаете, посиделках, каких-то сборах, что-то там будут обсуждать, и что-то он узнает для себя. Девочки, все-таки не выяснена останется ситуация. Здесь все-таки еще будут переживания за его чувства. Никак он не разберется со своей любовью. Ну, в принципе, интересы тоже ваши отойдут. Так. Хочется мне сделать, в принципе, вот так. Так, все оно здесь у нас влезло. Ну, в печали. В печали будет, в грусти, в тоске наш король. Так, ну что, девочки, с чем он остается, я вам скажу. С надеждой дамы Червовой, с ее желаниями, по казенным дорожкам, по казенным каким-то домам. Но я вам скажу так, там все пустое. Там все пустое, там злость, ничего абсолютно хорошего. То есть то, что там, девочки, будет на нее надеяться, то я вам скажу, это все впустую. Все впустую, она для него выходит пустой. Ну, посмотрим еще, что здесь у нас еще будет выходить в раскладе. Так что, мои хорошие, здесь пустое для него. Так, что он там будет злиться? Ну, перемены произойдут какие-то нехорошие. Нехорошие перемены, девочки. Он еще там будет злиться. Вот те вот, которые, мне так кажется, по рабочим моментам. Те, что, в общем-то, там с мужчинами. Ой, слушайте, у него столько черная карта, если честно. У него там полная, я не знаю, печаль печальная. И в казенном доме, и в его доме, дама червовая. И здесь тоже все идет на перекрытие. Здесь тоже все выходит не то, что человек хотел, понимаете? Какие человек строил планы наш бубновый, там тоже все. Все впустую. И здесь пустые, девочки, и ваши интересы, и ваши хлопоты. Что ж это у него за карма там такая? Так, ну, разговоры за его хлопоты с вами тоже, девочки, буквально таки скандалить будет, что-то выяснять будет. Ну, в общем-то, хлопоты дамы Червовой. И, в принципе, и его какие-то встречи. Для него, девочки, неожиданные будут неприятности из-за его сердечности. У него, вот понимаете, я вам скажу так. На данный момент и то, что по ближайшему будущему я вижу, у него все сферы деятельности сейчас все идет впустую. Все впустую, все везде сплошные неприятности. Если бы хотя бы хоть какая-то там радость. Но здесь я не вижу вообще ничего хорошего. Вот как-то так. Абсолютно ничего хорошего я не вижу. Вот понимаете, вот как пошла у человека черная конкретно полоса. То есть ни там по работе, ни какие-то, в принципе, все свои дела, может быть, ну, что-то там человек планировал, может перейти на другую работу, может быть, какое-то повышение, может быть, надеялся на какой-то дополнительный доход. Вот ни там не складывается, ни с вами не складывается, а с Червовой-то кто вообще? И с вами выяснение, и она для него идет, скажем, полностью пустая. Вот ни с женщинами, ни в чем вообще. Вся личная жизнь, как бы, понимаете, все пошло кувырком. Абсолютно. Так, ну давайте спросим, что у него там для себя. Ну, девочки, для вас он также думает, а что там с вами? Ну, и здесь, понимаете, и желание Червовой. Вот стоите на одной ступени.
На кого вы смотрите? На любовника с женой. Кто? Смотря с какой вы позиции смотрите. Но здесь прям вдвоем. Так, для дома, девочки. Ну, для дома. Дороги у него и из дому, понимаете, вот эти все деловые моменты. Для сердца. Для сердца он получит известия, и причем, девочки, плохие известия, после которых будет ударствовать. Сейчас у него встречи в его доме. Давайте посмотрим. И злится он. Везде, девочки, злится. Вы представляете? Через час. Через час у него неожиданность будет по казенным дорогам из-за его надежды. Что-то там, вот все такое, еще и с вашим интересом, понимаете? У него сплошные какие-то неожиданности, какие-то препятствия, все становятся на его пути в один момент. Вечерочком. Так, ну, у него дорожки не состоявшиеся, пустое, все, девочки, пустое. На всю ночку. Ну, на всю ночку, девочки, у него встреча с Червовой. Ну, и здесь, понимаете, так. Встреча с Червовой, а думать будет именно о ваших хлопотах, понимаете? Ну, и об интересах дамы Червовой, понимаете? Даже если она, например, его супруга, кто там... Даже если встретится, но в голове будет держать вас. Так, стучит. Так, ну какие-то там посиделки за одним столом с королем, каким-то благородным. Кто он ему может быть? Это какие-то коллеги по работе, начальники, может быть и родственники, родители. Гремит. Гремит у него, девочки, с вами встреча. Нет, это не с вами встреча. Разговор с Червовой дамой будет о вашей встрече. На пороге стоит. На пороге стоит у него дама Червовая. Хлопоты за нее. Дверь откроет. Червовая хлопоты. В дом входит. Так, переживания у него будут по сердечным дорогам в казенном доме. Так, и чем сердце успокоит? Девочки Червовой. Знаете, чем именно конкретно? Крупным разговором, скандалом за червовую сердечность с королем, девочки. Я вам скажу вот так. У меня такое чувство, я не знаю, кто такая дама червовая в этом раскладе, вы мне там отпишитесь. Но у меня складывается, как загуляла, что-то такое. Вот скажем так. Вы фигурируете, да, а вас человек тоже думает, но он пытается что-то с ней выяснить, что-то с ней наладить. И такое чувство, что эта червовая дама ему изменила. Может, конечно, вы, жена, смотрите на своего мужа, и тогда у вас появится шанс. Но человек именно думает о вас. Отписывайтесь мне. Как и что. Если кому нужно посмотреть более лично, детально, пишите мне Viber, WhatsApp, Telegram. Я могу разобрать вашу ситуацию или на картах Таро, или если уж так хотите, можно посмотреть на такой колоде, на игральной. Ну, в общем-то, здесь такое, у меня вот такое чувство, что она загуляла. Именно наша червовая, и у него все вот как бы-то пошло из рук вон плохо. И с вами не все так хорошо, так гладко, но вы так, мельком скачете. И по финансам там вообще не ладится, а с этой червовой так полный трэш. Ну вот такой вот был расклад, мои хорошие. Кому он понравился, ставьте лайки. Кто не подписался, подписываем. Нажимаем на колокольчик, чтобы получать уведомления о моих новых раскладах. И до новых встреч на моем канале.